Маленькая птичка была ранена и промокла под дождем. Проходившая мимо женщина увидела ее, не сказав ни слова, сразу взяла на руки и посадила в машину. По дороге домой она крепко прижимала к груди маленькое существо, мягко успокаивая его. Дома женщина положила птичку в картонную коробку и с помощью зубной щетки аккуратно очистила перья от грязи и налипшей земли. Растерянная птичка могла только лежать спокойно, тихо наслаждаясь заботой. Она долго смотрела на женщину, но не могла сказать «спасибо». Женщина не злилась, наоборот, осторожно обработала раненые глаза антисептиком. Присмотревшись внимательнее, она заметила, что оба глазка травмированы. Когда пришло время обработки, птичка сопротивлялась, слегка клюнула ватную палочку в руках женщины. Но та все равно терпеливо ухаживала за ней и оставила у себя. Через неделю глаза полностью зажили. Женщина предлагала птичке насекомых и свежую говядину, но она не решалась есть. Может быть, после долгих дней совместной жизни она все еще не доверяла? Чтобы наладить близость, женщина терпеливо кормила ее маленькими порциями. Утром – насекомые, днем – свежее мясо, вечером – легкий перекус. Постепенно птичка начала привязываться, уютно устраивалась в объятиях женщины, наслаждаясь лаской. Она становилась все смелее, иногда даже запрыгивала на голову хозяйки. Женщина не сердилась, наоборот, позволяла ей капризничать. Птичка постоянно прижимала клюв к ее пальцам, будто хотела запомнить запах, боясь, что однажды она ее оставит. С тех пор, куда бы женщина ни шла, птичка следовала за ней повсюду. Чтобы обеспечить ей естественную жизнь, однажды женщина решила отпустить ее в лес. Но на следующий день, несмотря на сильный снегопад, птичка вернулась, простояв перед дверью целые сутки. Женщина не смогла устоять, открыла дверь, крепко обняла ее и поцеловала от переполнявших эмоций. С этого дня птичка стала частью ее жизни. Женщина сделала для нее уютное гнездо из коробки, подарила игрушки и даже надела на нее маленькую корону. Забавно, что птичка подружилась с домашней кошкой, а ее место в сердце хозяйки стало даже важнее. Получая полную заботу, она росла и крепла. Женщина любила ее так же, как в первый день, а эта глубокая привязанность превратилась в прочную связь, особенную дружбу, которая разрушила все границы между человеком и животным.